Шановні телеглядачі, з вами в ефірі, я Віталіна Саврук та гості Тамара Віхарєва, голова громадської молодіжної організації, розвиток соціального підприємництва міста Єпаторія та Наталя Криченко, представник Кримської громадської організації Женки за майбутнє. І сьогодні ми будемо говорити про соціальне підприємництво Перше запитання гості. Пожалуйста, расскажите нашим телеглядачам, что такое социальное предпринимательство, потому что для них это просто сполучення слів и не больше, в принципе, как для меня. И какую роль общественные организации играют в развитии социального предпринимательства? Социальное предпринимательство очень серьезно развито во всем мире. Для Украины это понятие совершенно новое. Я лично для себя его узнала как определение, что такое социальное предпринимательство, только в конце 2011 года, когда меня пригласили на тренинг по обучению развития социального предпринимательства, предпринимательства Британская Рада в Украине. При сумении Крыма прошло, прошла сеть тренингов, нас учили, как писать проекты для развития социального предпринимательства, нас учили, э, каким образом, из чего делать первые шаги по развитию такого вида бизнеса. Потому что на сегодняшний день э формы бизнеса может быть, могут быть различные. И э форма бизнеса, как социальное предпринимательство, она может быть внедрена, внедрена на Украине. Э наша организация, э она победила в конкурсе бизнес-проектов. Э в Украине был объявлен такой конкурс. Четыре общественных организации вышли победителями. Наша организация явилась победителем в Крыму. Наша тема ⁇ это развитие депрессивного северо-западного региона Крыма. Мы хотели обозначить то, что в этом регионе Крыма есть очень много проблем при помощи развитие социального предпринимательства, мы эти проблемы можем частично решить. Э, наша тема ⁇ это создание перспективного центра. Э, мы хотели, и сейчас внедряем практику, это э, тренинги, информационная помощь людям, которые решают заняться этим видом бизнеса. Этот бизнес предусматривает э, участие общественности, это общественные организации, участие власти. І участі бізнесу, тобто це дано бути третій, треугольник такий, без якого розвиття даного відеознесу невозможно. Ну це чудово, що є такі міжнародні організації, які допомагають, які розуміють українські проблеми. І на за запитання до Наталії. Ви також представляєте громадську організацію Женки за майбутнє я знаю, що ви причетні до проектів. Розкажіть, яку роль? вы бачите армейских а. организаций поширения проектов стосовно социального предпринимательства я бы хотела немного сказать о конкретных примерах которые затрагивают ну, разные слои скажем так населения но в частности вот в крыму это крымско татарское население среди которого очень большой процент безработицы очень много женщин которые не могут найти работу в силу того, что они не получили образование, и при поддержке различных зарубежных фондов с помощью общественных организаций среди женщин крымско -татар... Распространяется вот такое вот понятие, как социальное предпринимательство, для того, чтобы они имели возможность реализовать себя творчески, реализовать себя в бизнесе, имели возможность работать. Уже несколько проектов реализовано, такие как в сельском хозяйстве, животноводство и некоторые ремесленные проекты. Сейчас идет реализация проектов по зеленому туризму. То есть это большой, большая, большая поддержка для женщин, не только среди крымско-татарского населения, но и по Украине в целом. Ну, может среди, да? среди сельского населения. Среди сельского населения, конечно. может, быть просто, как наглядный приклад. Я думаю, что на этой оптимистичной ноте мы завершим нашу передачу. Будем сподеваться на наступную встречу. До побачення. Спасибо. Спасибо.